Это лучше поставить на... Да в металлолом отправить, да и все. Ну и, разумеется, вот здесь погрызаны. Вон, выщерблены тоже на этом. Ну что, короче, замена одной половинки, замена дифференциала, разборка, а валы смотрим, что с валом. Ну и собираем обратно. Разумеется, меняем все подшипники в круг, сальники, прокладки и меняем. Все, всем спасибо за просмотр. Напишите, пожалуйста, в комментариях.